Коллег, директоров, учебных вклада Днепропетровска. пожалуйста, уважаемые, шановні, шановні директора, приглашаем вас к нашей сцене для приветствия. Облисками давайте приветствуем. Уже порядок установилось, кто за фильм? это учебное заведение высокотехнологичное, высоких технологий. А самое главное, что выпускники этого учебного заведения – это высококвалифицированные современные рабочие специалисты, это мобильные выпускники, мобильные молодые люди, которые всегда готовы и в любом месте, и в любом регионе, и не только нашей страны, и других, успешно трудиться, быстро ориентироваться и успешно трудиться по той специальности, которую получают. Очень приятно то, что коллектив творческий. Очень приятно что вдвойне, мне лично, самому и нашему коллективу, который передавал наилучшие пожелания всем вам, что мы, соревнуясь с Владимиром Адольфовичем и группой представителей вашего коллектива, также ревностно соревновались только и что-то... Придумали, что-то решили, что-то сделали. Другие уже впереди бегут, а у нас тоже есть. И досоревновались, и теперь смотрим, хотя бы Адольфович не увидел меня, я говорю. А он смотрит, хотя бы, это ревность такая пошла, представляете? Хотя бы не раздружиться, как у Чеснока и Галузка, помните? межу свою ее Ну, это шутка. Это хорошая, приятная шутка, потому что мы сколько времени, сколько лет очень дружно, очень активно работали над всеми новыми проблемами. Очень хорошо всякая революция, всякая, всякая что рестру реконструкция, реструктуризация, она хороша тогда, когда она каждый день требует что-то, каждый день что-то новое делается. Как только мы остановимся, остановится все. Ну, Адольф Ильич, тебе, конечно, повезло. Институт тебе так хорошо подходил, чтобы не спал ни днем, ни ночью. Спала тебе. здоровья Владимир Владимирович и всему вашему коллективу. Будьте здоровы и счастливы. Будьте успешны, будьте довольны тем, что вы делаете. А вы делаете огромное, огромнейшее дело. Будьте все и счастливы, и любимы, и вот такие же красивые, как сегодня праздничный день. И коллектив нашего учебного заведения, я хотел подчеркнуть, вы же немножко старше нас, видите, осень, как нет. Это символическая картина она говорит о том, что вы уже богаты. Богаты вот коллективом своим, выпускниками своими, вот богаты. И она говорит о том, что гляньте, такая красота. Но если мы забудем о ней и немножко успокоимся, ничего хорошего не будет. Надо идти вперед, чтобы за осенью зима была, за зимой весна была. И так продолжалась жизнь прекрасная, радостная и интересная, содержательная. Были ли секлы? Другое мнение. Вручнее? Вручнее. Вручнее, давайте. Вручнее, давайте. Вручнее, давайте. Вручнее, давайте. Вручнее, давайте. Вручнее, давайте. Вручнее, он думает, ага, зуб, сидит. Микротом, да, вы, вы, вы. <связывается> <связывается> не наш праздник. Передаем микрофон дальше. По счету у нас 11 училище Ирина Семеновна. Уважаемый Владимир Адольфович и член этого замечательного, прекрасного учебного заведения, разрешите от коллектива нашего учебного заведения поздравить вас следующими словами. Шановный Владимир Адольфовичу, На честь славетного ювілею прийміть від всієї душі поздоровлення, Найкращі побажання сил, багаторазового запасу міцності, високої енергії, удачі і можливості мобілізувати всі свої звання, знання, досвід, згуртованість на рішення головних завдань колективом. Бажаємо вам великого задоволення від роботи, яка потребує неабияких знань, раціонального мислення. Творчих здібностей, організаторських навичок, енергійності і компетентності, повною мірою розкрийте всі свої професійні таланти, навички та отримуйте якісну і творчу роботу. Нехай тричі примножаться примножиться років учбового закладу, теплого мікроклімату у колективі, а це відповідальність і доброзичлива вимога, взаємна повага і толерантність, традиції, і новаторство. Нехай здесь все ваши побожания, напомняться от сердца верою, надею, любовью. Я, наверное, переговорю немножко Виктора Марковича, потому что у меня еще одно поздравление. <говорит> Уважаемые коллеги, лучезарные монеты быстро скачут по планете. Если их копить, копить, можно дворик свой открыть, золотых монет собрать, в не дуть, а процветать. Вы продукцией своей удивляете друзей. Все училища стремятся к вам хоть как-то подобраться. Полиграфия царица. Надо с этим согласиться. На страницах всех газет МВПУ славнее нет. Забиваем вам заказ сделать что-то и для нас. Может красочный макет, где и нам немало лет. Хотя можем согласиться на журналы и визитки, бланки, справки, телеграммы, ходовым возьмем товаром. Вам же можем предложить жить, ни капли не тужить. Сила, молодость, краса – ваши спутники всегда. про А профтех пусть процветает, молодежь пусть прибывает И да здравствует успех! Вам, конечно, больше всех. Ну и еще наш подарок. Еще у нас подарок вот такой вот, такое есть денежное дерево, а у нас вот специально выращенный к этому юбилею денежный цветок. Цветок называется драцена обыкновенная, сорт вперед в Европу. Мы знаем, что вы принимаете участие в различных проектах, в том числе и международных, и поэтому вот эта вот валюта, я думаю, будет стартовым капиталом для того, чтобы продвигаться в Европу. И такая небольшая инструкция по сохранности этого цветка по уходу. Но цветок должен поливаться только рукой водящей, и специальной смесью, состоящей из 30% профессионализма, из 30% мастерства, из 30% творчества и 10% везения. Пусть вам везет, пусть все это пребывает у вас и в вашем коллективе. С праздником. Вас! Итак, вам сегодня чуть-чуть, всего лишь 90. Посмотрите, какие вы красивые. Посмотрите, какие вы улыбчивые, и посмотрите, кто возглавляет ваш коллектив. Уважаемый коллектив, берегите свой бутон. А. А. определенным уровнем влажности, сухости и камнения мы вырастили за недавние 4 года вот такое розовое дерево. Мы вам с удовольствием его вручаем, она не тяжелая, просто она в руки. Владимир Анатольевич, будьте да. добры, возьмите, пожалуйста. И очень хотим, чтобы за следующие 90 лет вы из него вырастили плоды. С юбилеем. Мы в индустриально индустриальной техникум вам передаем. Владимир. Вам передаем вот такой вот адрес, я думаю, вы его прочтете. Я хотел бы, как увлекающийся вас директор, очень увлекающийся, мне очень интересно, и потому, наверное, такой творческий и смелый коллектив. Вас всех с днем рождения, я передаю, вы подобрали 100 великих загадочных историй, а вы, наверное, 101 сама, загадочная история, которая есть. И немножко вам осталось, еще 10 шагов, и будет э, в, в ваш сотый день. Мы искренне хотим, чтобы вы, вы все Працювали і працювали з задоволенням. Поздравляємо. Володі, тримай. Будьте православними у цьому колективі. Дай Бог вам. Пусть вас біжить Бог. Дякую. Шановні колеги, 90 вже всі бачимо на сцені. Так трапилось, що ми дуже тісно з вашим навчальним закладом, починаючи з навчальної роботи і закінчуючи таке питання, навіть хазяйственної роботи, я вас поздоровляю з цим праздником і хочу сказати, що ця професіоналічна освіта йшла такими, знаєте, дуже нелегкими дорогами в своєму ну, встановленні. І от біля честь на те, що сьогодні вже колектив 90 років. Я хотів би сказати, що багато не одне покоління пройшло це оцей такий от, за 94 подарову. І сьогодні дивлячись на тих людей, які сьогодні виходили от молодих майстрів виробничого навчання, молодих викладачів, виходили вже люди, які мають такий великий досвід у вашому колективі. Я хотів би вам сказати, що і далі так тримайте, щоб як буде 100 років, 150 чтобы тоже могли вместе с вашим директором внести вот эту лепту святую, в профессиональную техническую освету, которая нелегким путем. Спасибо вам, а, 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 все. Все. А, <проб> Уважаемые коллеги, после этих поздравлений вы все видите, насколько креативный этот коллектив. И вы знаете, что самые ценные вещи для того, чтобы был успешный Любой бизнес, любой коллектив ⁇ это информация и время ее получения. Вы и называете соответственно, вы и соответствуете всему этому. Поэтому в завершение нашего поздравления мы хотим подарить вам два символических таких подарка. Первый подарок ⁇ это часы, то есть время, которое идет и которое должно для вас быть всегда соизмеримо с вашими возможностями и успехами. Поэтому вы всегда будете знать, что вы делаете и сколько у вас на все это отведено времени. И второй подарок. Второй подарок. Вам сколько договорили, что вы богаты, что вы такие имеете уже достижения, что это могут уворовать, потому что это коммерческая да, тайна, валюту подарили. Есть еще перспективы создать свой дворик. Я шла сегодня в раздевалку увидела, что вы открыли свой банк и так далее. Пожалуйста, это вам для начала, чтобы ваше богатство такой сундучок. А потом, когда вам будет сто лет, мы подарим вам большой суду для всех ваших сокровищ. С праздником, счастья и успехов! хочется вам пожелать творчества. Посмотрите на вот эти часы, на эту картину. Не забывайте, пожалуйста, что в таком цветущем саду, как вот есть эти цветы, вы не забывайте отдыхать. Не все только для работы, еще и для отдыха. С праздником! В нашем коллективе есть частичка каждого из вас. У нас э, есть план нашего развития, но мы считаем это обычной работой, вот. Мы не хотим, чтобы наши коллеги каким-то образом э, видели, что мы как-то отличаемся от других. Мы не зазнаемся. Мы делаем свою работу и хотим, чтобы наши выпускники и наш коллектив был настоящими профессионалами. Вот что мы хотим. Спасибо вам большое. А для гостей, для всех песня Yo nunca